постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Удар по авиации, репутации. Джанкой взорвался от взрывов и потерь. Удар по Чернигову и мирным людям. Россия продолжает геноцидную практику террора. Удар по Путину и диктаторам. Есть ли у Запада стратегия победы Украины 2.0? Новости по нашему 24-му. Здесь и сейчас. Это программа 20 минут. Я Ирина Узлова. Страхи паников паника в Джанкое, паралищи у Росвластей и Минпозора Шойгу. Молчат и пытаются скрыть, но масштаб разрушений такой, что это просто теперь не реальный сценарий. Груз 200 мы вместе. Около 30 погибших, приблизительно 80 раненых. Таковы и потери российских оккупационных войск на аэродроме в Жанкое, по данным телеграм-канала «Крымский ветер». Из-за отсутствия достаточного количества мест в госпитале Жанкое раненых перевозили вертолетами прямо в Севастополь для размещения в 1472-м военно-морском клиническом госпитале. Также было уничтожено одну радиолокационную станцию С-400 и склад боекомплектов С-300 и С-400. 400, сообщает Крымский ветер. Около трех ночи во времена оккупированного Жанкоя в Крыму, где расположена российская авиабаза, прогремели взрывы и возник пожар. Пожарище. Местные жители сразу начали сообщать, что взрывы и пожар возникли в районе местного военного аэродрома. Именно там дислоцируется 39-й вертолетный полк 27-й смешанной авиационной дивизии 4-го командования ВВС и ПВО Южного военного округа. Армии рф авиационные эскадрильи, сообщает «Крымский ветер». Детонация после прилета длилась несколько часов. Подписчики из Жанкоя сообщали, что тревогу в городе объявили аж через час, после того, как уже прозвучали первые взрывы на аэродроме. Серьезная моральная и авиационная травма для оккупантов. Удар под Жанкою будет иметь для врага разносторонние серьезные последствия. Анализирует результативность попаданий военный эксперт Сергей Грабский. На том аэродроме базируются в основном вертолеты. Но стоит понимать, что аэродром это не только стоянка летательных аппаратов, но и также склады с обеспечением. Поэтому серия взрывов, которая началась там еще до объявления воздушной тревоги, может означать, что этот удар был нанесен очень точно. Любые удары по российской авиации представляют серьезную угрозу для РФ. Если с сухопутным компонентом на данный момент... У РФ все хорошо, то восстановление военно-воздушного компонента. У них с этим проблемы. Авиационную технику восстановить значительно сложнее. Поэтому уничтожение любого элемента этого вида вооружения означает большие потери для противника. Кроме того, эксперт подтвердил недавние слова президента Украины Владимира Зеленского о том, что сейчас соотношение украинской авиации к российской можно считать как один к 30. На всех фронтах этой войны россияне действительно сосредоточили 300 самолетов и 290 вертолетов. Но РФ не может наращивать воздушный компонент. И опираясь на западных союзников, мы можем достичь паритета, отметил эксперт. А вот на вопрос, были ли на аэродроме Джанкоя цирконы, Грабский отвечает, маловероятно. Это элемент совершенно другого типа оружия, и они не, не могут находиться в том месте, где находятся вертолеты. Это даже административно и бюрократически совершенно разные типы, считает он. После взрыва оккупанты перекрывали движение на участке автотрассы возле военного аэродрома под Жанкоем на несколько десятков километров. Представитель оккупационных властей, так называемый министр транспорта Крыма Николай Лукашенко, заявил, что ограничение движения введено на участке от Жанкоя до села Победное на автодороге, которая ведет от от границы с Херсонской областью через Джанко и Феодосию. Именно между Джанко и селом Победное случилось поражение. Там расположен военный аэродром, где ночью гремели взрывы и вспыхнул пожар. А что же такое? Ведь ничего не происходило. В российских пабликах истерика и жаркие дискуссии. Чем же, чем же лупанули? Среди версий того, чем был нанесен удар, оккупанты называют и атакамсы. Крымский ветер сопоставил спутниковые данные об очагах пожаров с карты аэродрома. Мониторинговая группа уточняет, что спутник, фиксирующий тепловые аномалии, часто показывает не места взрывов, а вторичные пожары от разброса горящих обломков, а также может погрешность выдавать координат пожаров. Впрочем, сообщается о шести очагах возгорания на аэродроме в Джанко и рядом с ним. Главный редактор «Дефенс-экспресс» Олег Катков утверждает, что последние спутниковые снимки от 13 марта свидетельствуют, что на этом аэродроме базировались не только вертолеты К-52, Ми-28, но и штурм. Мавая авиация, вроде самолетов Су-25. Учитывая, что на аэродроме Джанкой абсолютно все летательные аппараты на открытых площадках, то накрыть их дело несложное, анализирует Катков. Если использовались баллистические ракеты с кассетными боевыми частями, то из-за того, что на Джанкойской авиабазе абсолютно все летательные аппараты и вертолеты и самолеты находятся на открытых площадках, то их там возможно накрыть опять-таки есть положительный опыт с использованием ракет Атакамс и доказанная эффективность. Также, если говорить о вторичной детонации, то речь идет о поражении уже непосредственно места, где хранились боеприпасы, что также более чем возможно. Уже и сообщение, мол, это был комбинированный удар из Storm Shadow и Атакамс. Причем Атакамс в последний раз использовался довольно давно и очень ограниченно. Наверное, все же разговоры о том, что передали буквально несколько ракет, были правдой, учитывая реальность, которую мы видим. Поэтому есть вопрос, чем именно били и какой будет результат. Катков добавил, что спутниковые снимки расставят все по местам, потому что такие вещи не утаишь. У Панаехов в районе Джанкоя тотальная истерика. Пишут, что их ПВО оказывается не самой лучшей в мире. Что звучат фразы о его результативности и отваге их военных преступников. Да, это отважно, но почему-то россиянщикам страшно. Понятное дело, ведь сбивал аэродром Джанкоя ракеты с собой же. Да так успешно по всей вероятности, что вблизи и не только повыбивало напрочь все окна. Военный аэродром в городе Джанко в оккупированном Крыму, на котором сегодня ночью раздавались взрывы, является законной целью для Украины. Такая бавовна в Крыму будет только продолжаться, заявила начальница Объединенного пресс-центра Сил обороны Юга Украины Наталья Гуменюк. Вообще понятно, что это военный аэродром, то есть законная цель, соответствующий объект, на котором базировалась в том числе армейская авиация. Кроме того, мы знаем, что во время своего расположения на крымском полуострове, используя его как мощный милитарий хаб, россияне очень часто меняли места дислокации различных подразделений и перемещали и для того чтобы отвести от вероятного поражения. Но не все маневры были удачными, сказала Гуменюк. И пока результаты попадания под Жанкою уточняются, ясно и на одно. Удар нанесен, попадание есть, дальше будет только больше. Убеждает политехнолог Борис Тизенгаузен и делает он это в нашем эфире. Судя по снимкам, вот там, где горело, и судя по кадрам, где происходит детонация боеприпасов, то есть там четыре прилета было вот туда ближе к дороге на Победное, а там как раз находится склад большой этого аэродрома, не исключено, что попали в него. И один прилет, который южнее всего от аэродрома, чуть южнее взлетно-посадочной полосы, скорее всего, попали, в, там есть 4-5, точнее, площадок, где россияне располагали свои ПВО. То есть 4, где конкретно пусковые установки я одна в виде склада ракет для этих пусковых установок. Но куда попали у нас будет сейчас прям вот конкретно более детальная информация чуть позже, поэтому. Но то, что детонация боеприпаса очевидная вот происходит, значит в склад точно попали там еще есть один прилет где в точку где находится площадка транспорта обслуживания плюс пишут же они еще что это атакамсы гибридная комплексная атака атакамс и стормшеду оказывается <сёк> да у нас уже <сёк> все это есть Шадоу, как сказал бы Шойгу. Но и это еще далеко не все потери российской авиации. Крякнула птичка на кряже. В России уничтожили вертолет Ми-8. Машина ликвидирована прямо на Самарском аэродроме. Именно этим вертолетом оккупанты перевозили оружие и личный состав для войны в Украине. Об очередной потере врага сообщила Главное управление разведки Минобороны Украины. 17 апреля 2024 года на аэродроме Кряж в городе Самара уничтожен транспортный вертолет Ми-8. Агрессор использовал указанный вертолет в войне против Украины для перевозки оружия и личного состава, говорится в сообщении. Отмечается, что стоимость такой птички может составлять от 10 до 15 миллионов долларов. Татарстан расслабился, а зря. Детей по 14 лет к изготовлению дронов собрались приобщать, а не успеете. Не будет где. Министерство пресечения Российской Федерации обеспокоенно сообщило сегодня, что около 11-20 по МСК была пресечена попытка киевского режима осуществить террористическую атаку на территорию России с использованием беспилотного летательного аппарата самолетного типа. Дежурные средства противовоздушной обороны уничтожили украинский беспилотник на территории республики Татарстан. Бравурно сообщила ведомство. Предположительно беспилотник сбили в районе набережных Челнов. Помимо этого, аэропорт Казани не принимал и не выпускал рейсы из-за угрозы БПЛА. Так а зачем летать-то? Само все прилетит, как видите, точно в цель, кстати, как вы любите. А ведь беспилотнички ГУР подарили праздники, сегодня утром атаковали авиационный завод в Татарстане. Целью стал авиазавод имени Горбунова в Казани, где враг производит и ремонтирует бомбардировщики Ту-22М и Ту-160М. Об этом рассказали наши источники в спецслужбах. По их информации, взрывы на территории авиазавода имени Горбунова в Казани прозвучали 17 апреля около 10 часов утра по Киеву. Как сообщают Местные СМИ и пользователи соцсетей перед взрывами сработала сирена воздушной тревоги в районе Казанского авиационного завода. Одновременно началась эвакуация персонала с территории предприятия. В то же время Росавиация заявила, что аэропорты Казани, Нижнекамска и Нижнего Новгорода временно не принимают и не отправляют самолеты. В сети начали распространять фото и видео взрывов на территории завода, вызванные атакой беспилотников. Казанское авиационное производственное промышленное объединение имени Горбунова это российское авиационное предприятие, входящее в холдинг КБ Туполева. На указанном заводе производят и ремонтируют российские военные самолеты, в частности, стратегические бомбардировщики Ту-22М и Ту-160. 160 м с помощью которых россия осуществляет ракетные атаки против украины также сегодня утром 17 апреля чуть не сдуло сдунова около 8 утра вражеский беспилотник атаковал объект на территории мордовии рассказал глава республики артем сдунов это что-то новенькое сегодня около 8 утра вражеским беспилотником вновь был атакован объект мордовии дежурными средствами пво украинский беспилотный летательный аппарат был уничтожен на территории нашей республики уверен сдунов спасибо защите Небо за работу, говорит он. Правоохранительные органы на месте проводят необходимые мероприятия. Соблюдайте спокойствие. Доверяйте только официальным источникам информации, говорит Здунов. Ну и фамилия. Доверяй, но проверяй: ведь официальные источники в России всегда врут. Это один из принципов их работы, записан, по всей видимости, в каждом трудовом договоре. И вот доказательство этому налицо. Наши источники в главном управлении разведки сообщили, что. 17 апреля украинские беспилотники атаковали 590-й отдельный радиотехнический узел воинской части 84-680, расположенной в российском городе Кавилкино в Мордовии. Это была спецоперация Главного управления разведки Минобороны Украины. Целью удара беспилотника стал загоризонтный радиолокатор 29Б6, контейнер с дальностью обнаружения цели около 3000 километров и высотой обнаружения более сотни километров. Расстояние от украинской границы до места поражения около 580 километров. Поэтому достанем везде за каждую нашу жертву, за каждую нашу потерю, за каждый ваш удар террористические недоросли. В результате ракетного удара российских оккупантов по Чернигову известно на данный момент уже о 17 погибших и о более чем 60 пострадавших, среди которых дети. Среди убитых России 25-летняя лейтенант полиции сообщил об этом и министр внутренних дел Украины Игорь Клименко. Женщина жила в соседнем доме, находилась дома на больничном. Смертельная осколочное ранение отметил министр в свою очередь заместитель руководителя офиса президента украины алексей кулеба заявил что известно о более чем 60 пострадавших из которых трое детей разрушено восьмиэтажное здание повреждены четыре обычных многоэтажки больница учреждения высшего образования десятки авто рассказал он оккупационная армия россии сегодня 17 апреля нанесла три ракетных удара почти по центру чернигова в результате как видим есть жертвы и пострадавшие начальник черниговской областной военной администрации вячеслав Чаус сообщил, что речь идет о более чем полусотни пострадавших. В городе повреждено очень много многоэтажных домов, гражданская инфраструктура, уничтожены десятки единиц транспортных средств. Исполняющий обязанности Черниговского городского главы Александр Ломака заявил, что речь идет о прилете по объекту социальной инфраструктуры. Также, по данным Ломака, по состоянию на обед 17 апреля было известно о 17 погибших и более чем 61 пострадавших. Продолжалась поисково-спасательная операция. Предварительно сообщила МАКа, 16 домам нанесены повреждения, преимущественно вылетели окна. Продолжался обход и обследование квартир. Проверка сетей. Была приостановлена подача электричества и газа. Прилет такого масштаба по Чернигову произошел, потому что нам нечем до сих пор отражать террористические удары РФ. Весьма резонно объясняет Ломака. Удар был около 9 утра в густонаселенный район города. Там находятся объекты социальной инфраструктуры, по которым и был удар, и жилая многоэтажная застройка. Многие дома, которые рядом с эпицентром взрыва, пострадали. Там разрушены квартиры, выбиты окна, повреждены фасады. Много обломков на территории, много уничтоженных или поврежденных автомобилей, разрушена остановка общественного транспорта, кабели троллейбусного маршрута. Ущерба много нанесли эти террористы городу. Этот удар и все последние удары подтверждают, что Украине нужны как можно скорее средства ПВО, ПРО и ракеты к ним, потому что, к сожалению, эти прилеты происходят из-за того, что нам нечем отражать эти террористические удары РФ. Три ракеты прилетели по Чернигову. Последствия ужасные. На очередной кровавый удар врага моментально отреагировал президент України. Водімзілянський заявив, Очевидно, чи віна дві надо останавливать в Украине, надо Україні ПВО? На жаль, кількість загиблих може зрости, і цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО та якби рішучий світ у протидії російському терору теж була достатньою. Терористи здатні ламати життя лише тоді, коли спочатку їм вдається залякати тих, хто здатен зупинити терор і захистити життя. Рішучість має значення. Підтримка має значення української рішучості. Достатньо. Потрібна достатня рішучість партнерів і достатня підтримка, яка її відображатиме. Именно нерешительность и неспособность Запада дать Украине столько оружия, сколько потребуется, может привести Путина на путь победы. Если ситуация на фронте не изменится в ближайшее время, то Украина в ее нынешнем виде может остаться в прошлом, пишет Политико. И дело не только в том, что у украинских сил заканчиваются боеприпасы. Задержки Запада с отправкой помощи означают, что стране угрожает опасная нехватка того, что еще сложнее обеспечить, чем снаряды боевого духа, необходимого для победы. Украинские военные сейчас на порядке признают, что этим Летом неизбежны новые потери. Вопрос только в том, насколько серьезны они будут. Ведь Владимир Путин, пожалуй, никогда не был так близок к своей цели, отмечает издание. Как указывает политико, для войны такого значения масштаб действий западных лидеров по оказанию помощи Киеву далеко не соответствует их стремительной риторике. И все больше похоже на то, что ставка Путина, что он сможет подавить украинское сопротивление и поддержку Запада, может окупиться. Без серьезных изменений в поставках современного западного оружия и денежных средств Украина не сможет освободить территории, которые сейчас удерживают путинские силы. Это даст Путину возможность терроризировать страну в предстоящие месяцы или годы. Год. И даже если Россия не сможет уничтожить Украину, частичная победа оставит надежды Киева на вступление в ЕС и НАТО в подвешенном состоянии. При этом последствия такого исхода будут серьезными для всего мира. Путин будет претендовать на победу внутри страны и, воодушевленный слабостью Запада, он может активизировать более широкие свои имперские амбиции за рубежом. Литва, Латвия, Эстония особенно опасаются, что они окажутся следующими в его расстрельном списке. Победа Украины сейчас лучший способ гарантировать, что НАТО никогда не придется воевать непосредственно против России. Спустя 10 лет после вторжения РФ в Украину, которое началось с незаконной аннексии Крыма, очевидно, что стратегия сдерживания России 2.0 неизбежна, пишет бывший командующий силами США в Европе генерал Бен Ходжес, наш хороший друг в статье для Atlantic Council. По мнению Ходжеса, Украина станет лучшим партнером для такой стратегии с точки зрения разведки, понимания российской психологии и военной обороны. Украина будет Плотом против четко сформулированных планов главы Кремля Путина по дальнейшему завоеванию Европы. Выживание Украины и необходимость скорейшего вступления в НАТО имеют первостепенное значение для новой европейской глобальной стратегии сдерживания. Ходжес отмечает, что сейчас происходит продолжение распада СРСР, который начался в 1991 году. Этот процесс не прямолинейный упадок, но он очевиден. Неспровоцированная война Путина против Украины подорвала экономику России и оторвала ее от большей части Запада. Она также разоблачила многочисленные недостатки и коррупцию в армии РФ. Практически все бывшие советские республики и члены Варшавского договора отвернулись от России. Финляндия и Швеция вступили в НАТО. По словам американского генерала, не стоит бояться этого российского упадка. На самом деле нужно пытаться ускорить его, помогая Украине победить Россию и вернуться к границам 1991 года. Сейчас мы наблюдаем продолжение распада СССР, начавшегося в 1991 году. Этот процесс не является прямым упадком, но он точно есть. Неспровоцированная война Путина против Украины подорвала экономику России и оторвала ее от большей части Запада. Российская армия обнаружила свои многочисленные недостатки и коррумпированность. Почти все бывшие советские республики и члены Варшавского договора отвернулись от России. Финляндия и Швеция вступили в НАТО. Мы не должны бояться этого российского упадка. На самом деле мы должны стремиться ускорить его, помогая Украине победить Россию и вернуть ее к границам 1991 года. Победа Украины над Россией сейчас это лучший способ гарантировать, что НАТО никогда не придется воевать непосредственно против России. Это в наших собственных стратегических интересах. Имеет ли Запад достаточную политическую волю, промышленную мощь и военный потенциал, чтобы ответить на стратегические вызовы со стороны России, Ирана, Северной Кореи и Китая? Эти вызовы связаны между собой и должны рассматриваться как части стратегического целого, что позволяет сделать вывод о том, что в интересах Запада сделать приоритетом поражение России в Украине. Что же нужно Украине еще для победы? По мнению Ходжеса, украинским военным нужна возможность сделать Крым, решающую территорию этой войны, непригодной для российского флота, военно-воздушных сил и логистики. Усердно работаем. Каждый квадратный дюйм Крыма находится в пределах Атака АТКМС, напоминает Ходжис. Украина уже доказала эту концепцию относительно небольшим количеством крылатых ракет, предоставленных Великобританией и Францией. Это позволило нанести серьезный ущерб штабу Черноморского флота и военно-морской технической базе россиян Севастополе, что вынудило флот частично вывести свои силы в Россию. Нет никаких веских причин не предоставлять Украине ракеты МС, только отговорки от администрации, которая не жела или не может разработать стратегию победы для Украины. Украинские военные также нуждаются в возможностях для ударов на большие расстояния, чтобы нейтрализовать российскую армию на суше, уничтожая концентрацию войск РФ, команды пункты, артиллерию и логистику. Значительное усиление противовоздушной обороны и противодействие беспилотникам, а также увеличение количества морских дронов и противокорабельных ракет позволит Украине развить успех и достигнутый в битве за Черное море. Одним из важнейших шагов на пути обеспечения победы Украины является четкое заявление со стороны США и ЕС о том, что в их собственных стратегических интересах помочь Киеву победить. По мнению Ходжеса, несостоятельность нынешней администрации США четко объяснить это американскому народу привела к непоследовательной и самосдерживающей политике, а также к медленному пошаговому принятию решений и подходу предоставления военной помощи Украине по крупице. Это оставило дверь открытой для дезинформации и позволило меньшинству под руководством радикальных представителей лагеря магов Республиканской партии блокировать помощь Украине, несмотря на поддержку помощи Киеву со стороны большинства. Текущий год ⁇ это год промышленной конкуренции, в которой Запад может и должен победить. Западные страны должны совместно подавлять объемы производства в России, но среди них наблюдается отсутствие срочности обнадеживает то, что производство боеприпасов наконец-то набирает обороты в Европе и Соединенных Штатах. По словам Ходжеса, нужно только, чтобы Конгресс США одобрил поставки. Между тем, странам ЕС также следует пересмотреть свои приоритеты и решить проблему значительной доли производства боеприпасов, которая сейчас направляется за пределы Европы. Запад нуждается в возвращении к четкости Черчилля и Рузвельта, которые довели до сведения общественности, промышленности и военных, четкие стратегические приоритеты. Определение этих приоритетов было критически важным шагом, позволяющим союзникам организовать военные усилия и обеспечить победу. Уроки этого подхода теперь следует применить к противостоянию с путинской Россией, Ираном и Китаем. В конце концов, все зависит от политической воли и от лидеров, которые обращаются к своему населению как к взрослым. Критическая необходимость. Вот они взрослые. Комитет разведки Палаты представителей США после секретного брифинга по Украине призвал Конгресс срочно принять помощь на нас до конца этой недели. Соответствующие заявления обнародовали председатель комитета, конгрессмен-республиканец Майк Тернер и высокопоставленный член комитета, конгрессмен-демократ Джим Гаймс. Мы должны передать помощь Украине. Сегодня на секретном брифинге наш комитет был проинформирован о критической необходимости предоставления Украине военной помощи на этой неделе. Соединенные Штаты должны противостоять захватнической войне Путина сейчас, поскольку ситуация в Украине критическая. Перспективу получения помощи США анализирует и в нашем эфире политолог, руководитель Центра общественной аналитики Ваша Валерий Клочок. Сейчас вся интрига в Палате представителей из-за разделения этих документов. Есть ряд демократов, которые выступают против помощи Израилю, или ряд республиканцев, которые выступают против помощи Украине. Разделение этого пакета дает возможность собрать коалицию по каждому из документов отдельно. Это повышает шансы на принятие даже без вопроса границ. Я думаю, что мы можем рассчитывать на все пункты. У меня лично больших сомнений нет. Я раньше допускал, что Джонсон может построить себе невероятно удачную политическую карьеру, если ему удастся найти компромиссы. На сегодня ему это удается. А у Путина продолжается тем временем крещение Руси. В Вишимском районе Тюменской области началась эвакуация жителей 14 населенных пунктов из-за паводка. Также сообщается, что затоплена дорога к селу Афонькина. В Кургане обстановка не лучше, там вода уже достигла уровня первых этажей. Тем временем самостоятельную защиту жителями своих домов в Оренбургской области от наводнения не оценили местные власти и Госдума. Гражданам, которые из-за бездействия тотального местных чиновников самостоятельно построили почти двухкилометровую дамбу, грозят статьей за самоуправство. Этим должны заниматься профессионалы, сказали чиновники и точка. И пригрозили жителям Оренбургской области уголовными делишками за спасение своих домов от наводнения. Уголовная ответственность может наступить по части

первой статьи 250 Уголовного кодекса РФ, если незаконные действия повлекли причинение существенного вреда животному или растительному миру, рыбным запасам, лесному или сельскому хозяйству. За это могут оштрафовать на сумму до 80 тысяч рублей, либо исправительные работы на срок до одного года, либо арест на срок до трех месяцев, пишет парламентская газета. Инициатива жителей ЖК Петровский в селе Ивановка обошлась им в 3 миллиона рублей. Они на протяжении пяти дней беспрерывно работали, спроектировав и построив дамбу, которая помогла спасти их дома. В соответствии с законом о безопасности гидротехнических сооружений, дамбы относятся к компетенции региональных властей, пояснил председатель Комитета Госдумы по строительству и жилищно-коммунальному хозяйству Сергей Пахомов. По его словам, дамба была возведена без официального разрешения и соответствующих профессиональных оценок. Фактически, это такой же сложный процесс, как и строительство домов в стадионов. Этим должны заниматься профессионалы, отметил депутат. Так что ж ты сам не построил? Рано или поздно каждый садится за банкетный стол последствий своих поступков. Роберт Льюис Стивенсон, шотландский писатель. Друзья, не садитесь, а приходите к нам завтра в это же время. На этом же месте вас буду ждать я, Ирина Узлова. Наша программа «20 минут». Увидимся и победим!